Рак не проявляет себя на ранних стадиях никак. Что делать? Куда бежать? Врачи не хотят работать в таких условиях. Маленькая зарплата, откровенно говоря, и много требований. Нет медикаментов, нет должного оборудования. Вы знаете, сколько стоит 1 год жизни? Что делать человеку, которому говорят, шансов нет? Не нам решать, кому жить, кому нет. Что делать, если поставлен диагноз рак? Можно ли лечить онкологические заболевания в нашей стране? Сколько это стоит? И стоит ли вообще надеяться на бесплатную медицину? Для многих этот диагноз сегодня звучит как приговор, но медики считают, что это не более чем миф, и рак излечим на ранних стадиях. Так не только считает, но и ежедневно доказывает в своей практике врач-онколог, хирург Усейн Баснаев. Хош келдіңіз, Усейн Бей. Что такое рак? Откуда он берется? Салям алейкум. Это очень такой сложный вопрос. Если объяснить по-простому, на таком простом языке, это болезнь, которая характеризуется тем, что в организме ваши клетки собственного организма мутируют и превращаются в злокачественные. Вырастает опухоль, которая вызывает выраженную интоксикацию и поражает другие органы. Вот, собственно, это и есть рак, по-простому говоря. Допустим, пациенту поставили диагноз рак. Что делать? Куда бежать? Да, хороший вопрос. Какой алгоритм, чтобы не растеряться и не упустить, не запустить? Самое главное, вот вы сейчас сказали алгоритм. Вот когда перед тобой возникает такой большой, страшный диагноз рак, 95% людей теряются. Начинается паника, депрессия, истерики, непризнание, отрицание. Да, это вот самое страшное, это как потеряться в лесу. На фоне этих эмоций ты бежишь в другую сторону. Вот в этом случае первичный этап – это поставить правильный алгоритм действий. Это самое-самое главное. Первый пункт – найти адекватного, хорошего врача, с которым у тебя будет комплайнс, ты будешь ему доверять, он тебя убедит в том, что он не дурак, откровенно говоря, да? Компетентен в своей сфере. Везде же есть дураки. В медицине, к сожалению, тоже. И вы должны целиком полностью ему довериться. Ни один человек, не врач, не может адекватно оценить ситуацию при своем здоровье. Да? Что делать, куда идти, какие обследования, какие анализы, какая операция, какое лечение. Он не сможет это сделать физически, потому что нет образования. Нужен специалист, которому ты доверишься, который сам тебя за руку возьмет, пройдет по всем этим пунктам, моментам. Кому нужна химиотерапия, кому нужна операция, кому ничего не нужно, кому нужно дообследовать, переобследовать. То есть самое главное – найти врача, которому ты доверишься. Вот и все. Что должно насторожить? Да, человек заподозрил у себя что-то неладное. Что должно насторожить? И как вовремя это заметить? Когда диагноз еще не стоит? Да, то когда есть, диагноз не стоит, человек, но что-то уже болит, чешется. Болит, чешется, возможно, не болит и не чешется, но что-то настораживает, какие-то дискомфортные ощущения. Что должно насторожить в первую очередь? На самом деле, до нас еще придумали давно. Есть профосмотр. Просто я не встречал этих людей, которые действительно по-нормальному, по-настоящему проходят хороший профосмотр. Если каждый человек будет проходить действительно настоящий профосмотр, адекватный, не купленный за 2000 рублей для работы, да, откровенно говоря, вот в таком случае действительно это будет хорошая профилактика. И, зачастую, к сожалению, рак не проявляет себя на ранних стадиях никак. Когда появляются какие-то клинические проявления, то есть какие-то боли, кровотечения, потери сознания, я утрирую, конечно, да, уже, к сожалению, мы немножко, опаздываем. Одна моя знакомая, очень хороший функциональный диагност из нашего онкодиспансера, она сказала фразу такую один раз: «Плохо, когда не болит». Да, то есть мы должны обращать внимание на себя, даже если не болит, не пренебрегать. Правильно? Нормальный профосмотр, нормальный, настоящий профосмотр. К сожалению, это факт, люди не ходят, не занимаются. Единицы из моего круга общения, единицы, кто понимает, что это нужно и полезно. К сожалению, мало кто это делает. Какие-то базовые есть моменты, да, что в первую очередь проверять, чтобы Все очень просто на самом деле. Раз в полгода, раз в год пошли, сдали анализы крови. База, опять-таки, общий анализ крови, биохимия крови, которая будет хотя бы как-то косвенно, но показывать какие-то грубые изменения в организме. Сделать ФГДС и колоноскопию – это не очень приятная процедура, но опять-таки на сегодняшний день это можно сделать под наркозом. То есть вы проверите и желудочный, кишечный тракт, грубо говоря, с обеих сторон, уже будем говорить так, да. Женщина обязана посещать гинеколога. Раз в полгода хотя бы так, это точно. Мужчина, которому уже лет 40, надо ходить к урологу. Это не сверх какие-то сложные вещи. Это просто банальный профосмотр. Снимок легких никто не отменял. Опять-таки, эти вещи, которые, по сути, простые, не сложны и доступны на сегодняшний день в нашем регионе, но их нужно делать. Действительно, это профилактика. Вот и все. Какие-то факторы риска существуют? Мы все понимаем, что такое курение, что такое питание, алкоголь. Мы все понимаем. Но эти факторы риска окружают нас всех.
Ну, откровенно говоря, вот невозможно сейчас кушать нормальную еду или там не общаться с людьми, которые не курят, да, образно говоря. Это, ну, общепринятые понятия, что алкоголь, курение, стресс, это все к этому приводит. Но до конца понять причину, почему один курящий не болеет раком легкого, а другой болеет, ну, пока, к сожалению, сложно сказать. Мы понимаем, что это все к этому может привести, но почему именно у него возникло, а у него не возникло, ну, пока, к сожалению, мы затрудняемся на этот вопрос ответить. Ну, то есть раковые клетки, они есть у каждого человека? Не совсем так, нет. А как вот? Каждый человек к этому склонен. Просто кто-то более к этому склонен. Раковые клетки – это немножко неправильное выражение. Вот у вас есть собственная ткань, ну, образно скажем, в кишке, да, образно говоря. Вот там есть собственная ткань, нормальная ткань. У кого-то почему-то она превратилась в рак. То ли на фоне неправильного питания, то ли на фоне какого-то имеющегося там полипа. Да? То есть много факторов влияет. Можно долго на тему разговаривать. Но почему у этого человека есть, у другого нет, это очень сложный вопрос. А вот часто можно услышать, что, например, роль питания, да, вот тоже какие-то продукты от онкологии защищают, какие-то продукты провоцируют. Тоже правда ли это? Правда. Ну, опять-таки, это все вот общие фразы. Возьмите любую банку в любом магазине, да, разверните, посмотрите, сколько там всяких е. Это общепринятый факт, что многие из них являются канцерогенами. Ну, для никого это не секрет. Все это прекрасно понимают, но при этом все покупают и кушают. Сейчас вот задам такой вопрос. Давайте. Очень касательно нашей медицины. Да? Большинство людей считают, что наша медицина не способна оказать должную помощь. И обращаться нужно за помощью либо ехать за границу, либо же платить большие деньги врачам. Насколько сейчас наша медицина в нашей стране, бесплатная медицина, способна помочь человеку с онкологическим заболеванием? И чем она может помочь? Нужно ли за это платить? Если да, то о каких суммах идет речь? Ну, на самом деле, мы действительно, как ни крути, у нас есть бесплатная медицина. Да, она несовершенна, да, у нас есть проблемы, да, и в городе, и в районах, и везде. Они везде есть, не только в медицине, к сожалению. Это первая проблема, это дефицит кадров. Ну, у нас действительно не хватает врачей. Даже в городе не хватает врачей. Что касается, что может получить человек, да, по сути дела, на самом деле, ну, у нас в нашем городе есть как минимум 3 учреждения, которые оказывают онкологическую помощь. Да, в некоторых из них есть очереди, но, опять-таки, это связано с тем, что врачей не хватает. Практически, не только теоретически, практически не нужно никуда уезжать, на самом деле. Большинство проблем можно решить здесь, в Крыму. Слушайте, ну, очень много ходит информации даже от людей, которые обращаются, да, в государственные учреждения за помощью бесплатной, о том, что нет медикаментов, нет должного оборудования. Правда ли это на сегодняшний день? Насколько обеспечены медикаментами и должным оборудованием наши государственные учреждения? Как правило, вот говоря об онкологии, это очень такие тонкие материи, и на государственном уровне все это контролируется, особенно касательно препаратов. Это, понимаете, это же не то, что ты один раз дал человеку ножпочку, да, выпил, боли уже у тебя прошли. Это системное лечение. То есть пациент, вот если он, не дай бог, заболел, он должен проходить его системно. Раз в 3 месяца, раз в 2 недели. Я не химиотерапевт, не буду там вот цифры называть, да, но тем не менее государство обязано ему помочь. И оно помогает, на самом деле. Эти препараты, по сути, все есть. Да, может быть, они не все иностранное производство, они большинство российского, но тем не менее они все есть. На сегодняшний день действительно по факту это все есть. Что касается оборудования, да, у нас не стоит там самая последняя там, стойка пароскопическая, да, вот, ну, я говорю про государственные клиники. Но при этом, при всем, на сегодняшний день идет активное оснащение наших больниц. Ну, вы прекрасно понимаете, что работают в другой организации, не государственной. У нас немножко другая ситуация. Ну, я не хочу сейчас рекламировать нашу организацию, что мы лучше всех и круче всех. Мы берем немножко другим. Я думаю, что мы говорим не только о препаратах оснащения, а о формате общения с пациентом тоже немаловажно. Но формат общения очень немаловажный. Понимаете, учреждение очень тяжело с общением. Я могу даже объяснить, почему. Понимаете, играют в футбол людьми. Играют. Я объясню, почему. Когда вот вы смотрите со своей стороны, а врач смотрит со своей стороны. Когда у него огромная нагрузка, как бумажно, так и эмоционально, да, когда он должен один принять человек 50 в день, это я сейчас серьезно говорю, это реальные цифры. Ну, представьте, можете вы 50 человек в день спокойно, размеренно объяснить. А есть еще обратная сторона медали. Люди ведь разные бывают. Ну, даже у нас бывает доход до того, что я уже начинаю рисовать людям на бумажечке, чем он болеет и что нужно делать. Когда говоришь пациенту, что нужно пойти сделать то, и пишешь ему, как это сделать, а он приходит, говорит, я так и не понял, что нужно сделать. Да? Мы ведь все факторы должны оценивать. Да, все непросто в нашей системе здравоохранения, вообще непросто, но тем не менее вот сейчас начались какие-то движения в сторону улучшения. Действительно, оно есть. Сейчас они начались. Действительно, это есть. Оно потихонечку мы начинаем как-то двигаться. Мы сдвинулись с мертвой точки, ну и есть цифры, это статистика. Мы можем видеть количество
количество людей, которые получают эту помощь медицинскую. Это можно сейчас следить на сайте здравоохранения, кто реально получает, все эти цифры есть. Это все на сегодняшний день доступно для людей. Да, все очень непросто, но это первая причина, нет кадров, нет людей. Врачи не хотят работать в таких условиях. Это откровенно в таких условиях это в каких? Когда маленькая зарплата, откровенно говоря, и много требований. Называемся вещи номинами. Да? То есть требования колоссальные, так и есть. А зарплата минимальная. У нас все хорошо в системе образования? Много у нас молодых учителей работает? Нет, к сожалению. Или у нас шикарные дороги все в стране? уходят со школы. Это же не только в медицине все плохо. Плохо везде, откровенно говоря. Надо что-то делать. Если каждый говорит, что все плохо, и уходить, а нам что делать? Просто моя знакомая, столкнувшись с проблемой, да, большой шишки на ноге, которая, если не ошибаюсь, лимфомой или чем-то таким оказалась, ее взяли только через месяц на снимок. То есть очередь была. Вот такая очередь. Это очередь. Это допустимо при вот такой вот агрессивной форме, как у нее это было? Это недопустимо, но опять-таки очередь, да, а где дать еще одного врача, чтобы он сел на этом аппарате? Все очень просто. Может быть, нужно подумать о том, что нужно создать условия для врачей, чтобы они были комфортны для них, чтобы люди шли работать врачами, а не уходили с медицины. Может, проблема в этом? У нас проблема больше в том, что у нас маленькие зарплаты, и люди не условия. хотят. Я знаю много людей, которые работают за маленькие зарплаты. Я знаю таких многих людей, которые просто, им нравится работать. Но когда создаются условия, в которых невозможно работать, люди рано или поздно просто сгорают, выгорают и уходят. И вот по этой же причине, следующий мой вопрос, очень часто наши люди, очень большой процент наших людей, столкнувшись, да, с вот этим вот безденежьем, грубо говоря, потому что лечение, да, онкологии – это не дешевое удовольствие в негосударственных условиях, обращаются за помощью к интернету, где попадают от гадалок и гомеопатов до лечения травками и голодом. Самая глупая идея, которая может быть. Самая глупая. Вот лечение голодом, мы слышим об этом очень часто, об этом пишут. Это вообще реальность? Даже не будем об этом говорить, это глупость. Это просто глупость. Еще раз говорю, да, алгоритм. Сложно понять, как работает двигатель автомобиля, если не понимаешь, как он работает. Как можно лечиться в интернете, если у тебя нет базового понимания из медицины? К сожалению, это все сложно. Это не так кажется, что что он там получился, подумаешь, каких-то 6 лет в университете, 3 года в интернатуре, да, 9 лет получился, все он понимает. Я сейчас быстренько в интернете разберусь. Нет, все намного сложнее. Опять-таки, мы же читаем не всегда достоверные источники информации. Просто кто-то что-то написал, скинул в интернет, и все. А мы на это ведем. Это большая... У меня были такие пациенты, которые, как вы говорите, голодом, травками, ничем хорошим не закончилось. Это, к сожалению, очень... К сожалению, это все факт, что да. Жестоко, но это правда. Это цинично очень. Не бывает. Если человек тонет, он тонет. Надо кинуть ему спасательный круг. Он не выплывет сам, он не умеет плавать. Я, может быть, грубо где-то свою мысль выражаю, но это как правда. Нужно помочь человеку. Он сам не справится, он не понимает в этом всем. Вы можете, конечно, пойти дома ремонт сами сделать, да, у вас может даже получится что-то, но когда придет специалист, скажет, что ты сделал. Завтра все развалится. Я очень утрирую, конечно, но тем не менее, каждый должен заниматься своим делом. Мы должны создать условия, чтобы медицина была доступна. Вот наша основная задача, да, чтобы у нас было больше возможностей обращаться к врачам, чтобы у них было больше врачей, чтобы было больше медучреждений. Вот это проблема номер один. По оснащению, на самом деле, на сегодняшний день, это все на самом деле хватает. Более-менее хватает. Чуть сдвинули с мертвой точки. Врачей не хватает. К сожалению, все уезжают, да? Туда, где платят больше. Я вам скажу так, не уезжают. Я называю конкретные цифры всегда. С моего потока это около 150 человек, да? У нас выпускников было. По специальности работает, наверное, процентов, 25-30, не больше. Разочарованы в профессии? Конечно, условия, люди выгорают. Если вы понимаете, выгорание, когда ты молодой, рвешь душу, пытаешься помочь, а на тебя жалобы написали в министерство. Усин, скажите, вы часто сталкиваетесь с тем, что пациент отказывается от лечения? Вы как хирург говорите ему, надо резать. Он говорит, нет, резать не надо, я ухожу, я пойду сам лечиться. И что вы предпринимаете в таких условиях? Вы пытаетесь уговорить? Либо есть ли какая-то я не знаю, форма поддержки, психологи, я не знаю, как это происходит? И вообще, есть ли со стороны врача инициатива такая, да, уговорить, или это решение это уже самое тяжелое, пациента? когда человек не... если не надо резать, не хочу, это просто он не понимает. Буквально недавно у меня такой пациент был, который пришел, он мужчина, молодой, ему лет 47, 50, может быть. У него уже очевидно все. Он, кейс рассказал, история. Он приходит ко мне с проблемой с тем, что меня, говорит, 2 раза уже возили в больницу по скорой помощи с непроходимостью. То есть я, говорит, не могу управиться, извиняюсь за подробности. Меня по скорой ночью в больницу пощупали рот, сказали, что острой ситуации нет, но они правы. То есть надо вас обследовать, понимать, в чем причина. Это не ситуация, которую ночью надо что-то искать. Да? То есть завтра утром к терапевту, к онкологу ищите. Я образно говорю. Он раз не послушал врача, 2-й раз не послушал врача. Я не помню, как он у меня оказался, но как он у меня оказался. Я говорю, мы понимаем, чем мы болеем, да, но надо немножко это
поискать. Мы делаем КТ. На КТ находим образование, опухоль в кишке. Я говорю, ну вот, в принципе, причина вам, да? Вот. Он говорит, ну да. Я говорю, идем делаем колоноскопию, то есть мы берем материал, биопсию, подтвердить диагноз. Мало ли что там все придумал, мы должны подтвердить диагноз, чтобы начать лечение. Да? У нас есть стандарты оказания помощи. Мы делаем колоноскопию. Там уже фотографии, мы показываем мужчине, что вот ваша болезнь, вот, собственно, выросла у вас, и вас нужно быстрее брать на операцию. Приходит гистология, вызываем весь курултай, как обычно происходит у наших, да, людей, жена, сосед, там, брат, сват. Я говорю, ну вот проблема, вот алгоритм решения. Ну, вам нужна операция. Ну, потом мы будем говорить о химии. Но уже не со мной. Я вас зайду в кабинет к химиотерапевту. Но это уже по факту сейчас нужна операция. У вас начинается непроходимость. Еще одна поездка в больницу закончится ничем нехорошим. Мы с ним разговаривали час. Ну, я, честно сказать, в силу некоторой загруженности, я не могу себе такое позволить. Вот час с одним человеком разговаривать. Мы с ним проговорили, я вижу, что вот люди действительно недалеки от здравоохранения, им тяжело это все понять. Я пытаюсь объяснить, что вот так, труба засорилась, там выросла гадость, да. Не будем говорить громких фраз, что у вас там рак, пугать вас тем самым, да. Да, хорошо. И вот когда спустя час он мне говорит, так может что-то другое придумаем. Ну, понимаете, у нас на... Отрицание, как мы уже непонимание, говорили, да? Это непонимание. Когда после операции он меня спросил, у меня хоть неплохая болезнь? Я говорю, как вам объяснить, что такое плохая болезнь? Ну, вот у нас есть гистология, у нас есть КТ, у нас есть колоноскопия. Вы дважды были в больнице. О какой плохой болезни мы говорим? Ну, говорит, надеюсь, нет, это плохая болезнь, которая у людей. Ну, наверное, все-таки это страх, это какой-то собственный инстинкт, защитить себя от этого чего-то плохого. Но это не решение проблемы. Это вообще не решение проблемы. Вот, к сожалению, вот я, может быть, где-то циничен, где-то груб, но в этой сфере, вот это как на войне. Ты должен, если стал с окопа, должен бежать. Если ты упадешь, тебя расстреляют. Все очень просто. Понимаете? Ну, надо двигаться. И это шанс к спасению. Это шанс, это факт. То есть, действительно, эффект есть, и люди выздоравливают, они живут. Мы добиваемся этого выживания, получаем этот эффект. Даже на 4-й стадии? Это очень спорный вопрос. Понимаете, у меня один пациент, вот другая история. Если мы можем поговорить на эту тему, да, я вот надолго запомнил, вот тоже мужчина, и вот он пришел, действительно, там все было очень плохо у него. Мы же тоже мы тоже люди, у нас тоже какие-то эмоции, чувства. Я ему говорю, что вы знаете, к сожалению, у вас, не все хорошо в жизни сложилось. Он начал плакать, я говорю, я такой не люблю. Успокойтесь, пожалуйста, знаете, поговорим спокойно. Без родных, вот вы и я просто спокойно пообщаемся. Он говорит, не, мне нельзя, мне там... Давайте мы сделаем все возможное, там будем думать, кто-то, может, нас решит, не мы решим, да? Мы прооперировали его. Он прожил больше года с неоперабельной ситуацией, да, то есть, к сожалению, мы не смогли, как сказать, радикально прооперировать его, да, мы сделали какую-то паллиативную операцию, чтобы продлить ему жизнь. Мы это вышли и сказали, то есть, у вас, к сожалению, ситуация плохая. Мы не можем вас вылечить, я скажу вам честно, но мы можем сделать так, что вы поживете еще. Он так вот сглотнул, проглотил, поплакал, там, приехал, уехал. Он раз, наверное, в месяц я видел, он приехал на химиотерапию. И он меня так останавливает, он говорит, спасибо. Я говорю, год прошел, за что спасибо? Я говорю, что-то вы так... Он говорит, вы знаете, сколько стоит 1 год жизни? Он говорит, вас таких, как я, говорит, конечно, тысячи, вы даже, наверное, не помните. Я говорю, какие тысячи, я не такой прям светил медицину. Он говорит, тем не менее, я вижу, что у вас... Вы, наверное, не помните. Я говорю, помню хорошо. Я говорю. Он говорит, вот я уже год живу. А мне сказали, что я умру скоро. Я говорю, что мы по этому поводу сказали? Я говорю, поздравляю вас. Он говорит, не-не-не, говорит. Он так, по-простому, Ибрагимович, говорит, я за год дочку замуж отдал, а вторая мне внука родила. Вот за этот год, говорит. Знаете, сколько этот год жизни стоит? Я, знаете, куда-то бежишь постоянно, даже не думаешь. К сожалению, мы это ценим только, столкнувшись. Вот любой человек это ценит единицы, кто-то, понимаете, это очень страшно, на самом деле. Мы такие все крутые, модные, сидим там, да, мы там оперируем, помогаем. Да, это так страшно, на самом деле, когда ты с ним реально столкнешься. Это очень большая проблема. Но вот еще раз говорю, вот должно быть какое-то самосовладание. Будет какая-то воля в руках. Ты выберешь правильный путь и не потеряешься. Построишь маршрут. Нет, ты проиграешь. Какие-то инновационные технологии на сегодняшний день существуют? В плане чего? В борьбе с онкологическими заболеваниями. Да. Что это за технологии? От начала препаратов начнем, да, то есть куча препаратов инновационных. Иммунотерапия появилась. И раньше не было в таком количестве. Сложный механизм, который вам расскажут химики, да. То есть действительно дает хороший эффект. Выживаемость повышает. Мы говорим о выживаемости. Мы не говорим, что мы спасем человека, он будет там бегать до 200 лет, да. Мы говорим о том, что выживаемость повысится. Если раньше он умирал, там, грубо говоря, 70% людей умирало от этой патологии, снизили до 20%. Я образно говорю, это цифры такие из головы. Это значительно. Это есть, это факт, это есть. Говоря о хирургии, тут вообще, тут мое поле деятельности, да. Если раньше мы говорим, как раньше, до сих пор в некоторых клиниках, в некоторых городах, лапаротомия, да, разрез на весь живот, по-простому говорю, да, разрез на весь живот. Но это прошлый век. А на сегодняшний день, даже у нас, мы это делаем, проколы.
Это прокольная хирургия. Лапароскопическая. Лапароскопия, да. Это минимизирует стресс. Наши больные, верьте, не верьте, они через день уже ходят. Это о чем-то говорит. Это позволяет человеку раньше реабилитироваться, раньше встать на ноги. Он может быстрее выйти на химию, на дальнейшее лечение. Он выиграет минимум месяц для дальнейшего лечения, понимаете? Основная проблема после операции, то, что человек лег, его прооперировали, он лежит, он не может встать, ему больно. Это проблематично, очень долго восстанавливается, приходит в себя, реабилитируется, как сейчас модно говорить, да? После лапароскопии, проколов, да, он в течение месяца уже может выйти на химию. Поэтому это прорыв на самом деле. Ну, к сожалению, мы только к этому пришли, но тем не менее это есть, и мы этим пользуемся каждый день. Мы все пользуемся социальными сетями, и в последнее время, даже сегодня, вот за последний месяц ежедневно у кого-то, да, в социальной сети я вижу перепост с какой-то английской страницы о том, что в мире сделана первая вакцина против рака. Это фейк или что это такое? Что это за вакцина, если не, даже не это не совсем фейк? Ну, что во-первых, это есть такое? вакцина против вируса папилломы человека. Она давно существует. Да? Вот, ну, вы, женщина, может, знаете об этом. Да? То есть есть вирус такой, который у женщин вызывает рак шейки матки. Да. Это, ну, к сожалению, люди об этом не знают. Это, ну, наша беда, это мы не донесли. Но эта вакцина есть. Она, ну, профилактику вызывает вируса папилломы Нет, человека. это конкретно взятая, да? Да. То есть Она идет речь о каких-то конкретно да, направленных то на есть есть вещи, какое-то вот конкретно, конкретное. которые можно предотвратить. У женщины можно реально предотвратить риск шейки матки. Пожалуйста. Это можно сделать. Эта вакцина существует, она доступна, ее можно пойти у кого-то, ради бога. В некоторых странах за границей даже, вот, ну, будем говорить так, девушка, достигла определенного возраста, она идет, пожалуйста, это как, ну, знаете, в карточке вакцинация, должна быть у кого-то себе, пожалуйста. И не будет рака шейки матки, ну, минимизируется риск его развития. А так, чтобы как-то придумали панацею от всех болезней, такого, к сожалению, нет еще. Но я думаю, что рано или поздно мы к этому придем. Возвращаясь, забыла спросить, спрошу сейчас. Вы работаете в частном медицинском учреждении, но к вам можно прийти лечиться за счет средств ОМС. Да. Насколько это ограничено и какие-то критерии есть? Вот, критериев нет никаких абсолютно. То есть, ну, есть такой закон Российской Федерации, что человек имеет право выбирать место лечения, ну, в больницу, да, и врача, кто может. Это есть такой закон. Я хочу у него, хочу там, да, имею полное право. Что делает государство в нашем случае? Оно дает определенное количество квот. Вот у вас там больница там, таких объемов, да, вот у вас столько-то врачей, мы раз в год, ну, я утрирую, запрашиваем какие-то объемы определенные, они это рассматривают, говорят, да, пожалуйста, у вас соответствует количество персонала, можем дать эти объемы. Если вы можете, оперируйте, пожалуйста, ну, или лечите. И у нас есть эти ОМСные квоты, пожалуйста, мы можем по страховке оперировать. Если человек пойдет к нам с направлением, то есть его лечебное учреждение направит к нам, без проблем прооперируем. Как вы считаете, настанет момент, когда рак будет побежден, как и множество других болезней, когда против рака все же найдется лекарство? Что такое побежден в вашем понимании? Ну, побежден это, то есть его возможно будет вылечить. Я думаю, что да. Я думаю, опять-таки, вернемся к химиотерапии. Да, я думаю, что да. Я думаю, что будет время. Но недавно был один съезд, и один выдающийся хирург, ну, на масштабах Российской Федерации сказал, что хирургов роль сейчас вот такая. Но лет через 10-15 будет вот такая. Да? То есть наша задача взять ткань на исследование, чтобы понимать, что за мутация произошла. То есть, да, побежден, я имела в виду, он станет не смертельной болезнью. Я думаю, да? что мы рано или поздно к этому, но не скоро, но мы к этому придем. Я думаю, что к этому рано или поздно придем. Вот, ну, мы развиваемся, мы учимся, все-таки человечество в каком-то направлении двигаться, и рано или поздно, я думаю, что наши химики к этому придут. Чудо творят химиотерапевты. Они могут подобрать препараты, которые сильно помогут человеку. Мы же не до конца понимаем, почему эта гадость в нем выросла. Ну, у нас есть представление, что есть какая-то мутация гена, так далее, да. Но почему оно сработало, мы не до конца. У нас есть уже представление, но мы не до конца понимаем. Химики же на своем уровне, они могут на это повлиять. Они могут уменьшить эту опухоль. Это реально все. Это все реально на сегодняшний день. К сожалению, мы просто живем в такой информационной изоляции. Да? Вот, мы мало это изучаем, но по факту это все есть. Нужно просто обратиться в адекватное место. Ну, я вам больше скажу, в госучреждениях это можно все получать. Просто нужно добиться на него, все, в очередь. Что делать человеку, которому говорят, шансов нет? Я не знаю, честно скажу. Ну, вот много или мало я работаю, но я никогда такого никому не говорил. Ну, вот я часто говорю фразу, вот если, может, у нас есть общие с вами знакомые или пациенты, я часто одну фразу говорю: я не вершитель судеб, не нам решать, кому жить, кому нет. Ну, от того, что у меня есть медицинское образование, я что-то знаю, я не имею права кому-то сказать, что у тебя нет шансов. Шанс есть всегда. Вопрос только насколько. Понимаете? А когда человеку подписать приговор, сказать, идите, ну, это подписать приговор.
С какими-то чудесами вы сталкивались в своей вот этой профессии? Да. Это, опять-таки, это наше непонимание чего-то. Я лично, ну, опять-таки, это история, да, первую девочку, которую привезли уже, грубо говоря, умирать к нам привезли. Девочка молодая, которая у нас у всех ком в горле стал. 91 год рождения, если не ошибаюсь, или 94 даже. И, ну, исходя из того, что я вижу, я понимаю, что там, ну, все уже, ну, к сожалению, мы немножко очень поздно приехали, да. И, ну, моя задача взять материал, скажем так. Я скептично к этому подошел. Я объяснил мужу, что мы сейчас больше вредим ей, чем помогаем. Этой процедуры, это операция, наркоз, стресс, да. Нужно ли это делать? Он говорит, нет. Вот я общался с химиотерапевтом, мне сказали, что есть какие-то видения. Я говорю, ну, как скажете, это ваше решение. И вы знаете, когда эта девочка через 3 недели пришла ко мне на прием своими ногами, я вот смотрел на вас, как на меня сейчас, да, вот, ну, просто я, вот, ну, мягко сказать, был очень удивлен. После каких-то манипуляций после она химиотерапии. пришла? Вот я сделал, ну, обзорную лапароскопию, да, по-простому, да. У нее был рак желудка, неоперабельная форма, ну, все уже, к сожалению, поражена вся брюшная полость. Берем материал и отсылаем на химиоисследование, чтобы понять там тип опухоли, да, вот наш такой задумчивый химик сказал, ты материал не возьми, а я там что-нибудь придумаю. Девочка живет. Естественно, ну, это вопрос времени, да. Понятно, что она не будет жить до 100 лет и внуков нянчить. Но, тем не менее, ее привезли в ближайшем положении. Она уже не ходила, не вставала, не ела. Через буквально месяц она пришла ко мне на прием. Пришла своими ногами, зашла, обняла меня, сказала, вот это я, помните меня? Я вот, честно сказать, ну, мягко сказать, удивился очень сильно. Ну, я вижу эту патологию, понимаю, что это уже, ну, вот всему есть свой конец, к сожаленению. Это жизнь, это жестоко, цинично. Возраст девочки, конечно, всех убивал, потому что она реально молодая девочка, и мы, ну, смотрим все, ну, мы же тоже люди, нам тоже все не по себе. И когда она приходит на прием, ну, более-менее человек с охраны, и пришел сам, это тоже о чем-то говорит, понимаете, это дорогого стоит. Поэтому все в этой жизни очень условно и очень относительно. Но вот это, на мой взгляд, это было чудо. Я подошел к химику, извиняюсь за такое, так по-простому, я подошел к химику, сказал, если я заболею, меня так же лечи. Потому что, ну, я такого не видел, честно, чтобы вот так вот, ну... Это здесь у нас в Крыму? Это в нашей клинике у нас. Ну, я не буду говорить, как она называется, кто фамилия этого врача, да, ну, я думаю, все понимают, о каком идет речь, но просто это факт. И это говорит только то, что мы не все знаем. Я смело каждый день признаю людям, я дурной человек, я не все знаю, я очень не глупый, не очень умный человек, я много чего не знаю. Но это говорит о том, что, ну, надо развиваться, и все, ни больше, ни меньше. Хирургия – это очень простая наука, руки должны работать. Ни больше, ни меньше, навыки. А вот лечение, химиотерапия – это уже наука такая, 21 века. Мы сказали все как есть, и все же еще раз давайте повторим для наших неверующих, да, скажем, да, в положительный исход людей, как себя уберечь и как предотвратить. Как предотвратить, не скажу. Ну, это очевидно. Уберечь, это очевидно, что нужно вести нормальный образ жизни. Это дураку понятно, да? Это, ну, общие фразы, которые в первом классе говорят. Не пей, не кури, не нервничай, спи вовремя, ложись спать, да? Ну, это, опять-таки, я утрирую все. А вот уберечь или предотвратить, да, профилактика, еще раз говорю. Ну, это кажется смешным, но профосмотр. Никто его не отменял. Нормальный человеческий профосмотр. Пойти к врачу, сдать анализы, сделать УЗИ брюшной полости, сделать колоноскопию, сделать ФКС, это, то есть осмотр толстой кишки, сходить к гинекологу, к урологу. Это ведь не так сложно на самом деле. Это не надо ехать в США, там, платить огромные деньги, чтобы это сделать. Вот здесь это все можно реально сделать. Просто нужно, чтобы человек это захотел. Другое дело, человек, может быть, не хочет, там, работает, занят, не до этого, или боится что-то найти у себя, да? Это другой разговор. Но это все реально, все возможно. И лучше заниматься профилактикой, чем потом лечением. Çok sağ olun Hüseyin Bey. Не пренебрегайте своим здоровьем, вовремя обращайтесь к специалистам, будьте здоровы.